Всем привет, дорогие зрители! Сегодня у нас 27 октября 2024 года. Итак, тема нашего сегодняшнего видео – это спам-сообщения. Мне периодически приходят спам-сообщения, сейчас покажу какие, вот такого характера. Значит, получил я смс якобы от фирмы UPS. Вот, здесь можно видеть отчетливо, что текстовое сообщение смс пришло вчера в 15:22. Давайте посмотрим отправителя. И что мы можем видеть? Мы ничего не видим, абсолютно это призрачное сообщение. То есть я не могу обратно не ответить, не перезвонить, не написать email, ничего. То есть вот сведения, у нас пустой контакт полностью. Я, честно говоря, ребят, не понимаю, как работает система мобильной доставки смс, почему оператор не блокирует такие номера, потому что, это полнейший спам просто. Смотрите. Вот. Давайте прочитаем содержание смс. Так как я живу в Австрии, вы знаете все прекрасно это, здесь написано на немецком языке, что мне выслали посылку. Давайте я сначала зачитаю, наверное, на немецком языке. Ihr Versand steht aufgrund einer fehlenden Hausnummer aus. Bitte überprüfen oder aktualisieren Sie Informationen unter... И ссылка такая-то. То есть, с первого взгляда, если вы понимаете немецкий язык, я понимаю прекрасно немецкий язык, и я вижу, что здесь уже у нас ошибки. Überprüfen должно быть überprüfen, то есть такая У, и сверху, получается, две точки должны быть. Вот, а здесь их нет. Понятное дело, что это спам. Теперь я предлагаю вам перейти к компьютеру и посмотреть, что же это за ссылка и как работает фишинговая атака на потенциальную жертву. Итак, ребята, сейчас я запустил в режиме приват Microsoft Edge. Ни в коем случае, предупреждаю, не повторяйте это у себя на компьютере, потому что это может быть очень опасно, потому что открывать вредоносные ссылки, такие как получаете в SMS, рекомендуется строго профессионалами, и если вы точно знаете, что делать. То есть это очень опасное действие. Не повторяйте ни в коем случае. Смотрите, сейчас у меня получается инфо. Вот видите, самая последняя версия Microsoft Edge. Это на Windows 11. И давайте мы вставим эту ссылку, которая мне пришла. То есть вот, как мы можем видеть, что у нас ссылка эта имитирует сайт почта.at, то есть это фирма почтовая, которая занимается пересылкой посылок. Давайте мы сейчас откроем эту ссылку. Вот. Что мы сейчас видим здесь? Значит, это у нас имитация сайта post.at, оригинального сайта. И это фейк. Самый настоящий. Смотрите, на первый взгляд он сделан просто отлично. То есть здесь есть номер телефона, здесь есть контактная форма, можно якобы изменить язык, немецкий, английский. Здесь есть вот якобы ссылки, но это на первый взгляд только. И смотрите, в общем, я ничего не заказывал абсолютно, и мне якобы выслали посылку 23 октября в 3:45. Вот она, значит, шла посылка, вот. Причем выслали мне ее из Австрии, хотя я ничего не заказывал абсолютно. Вот она шла, значит, 23, 24, 25, 26. Вот, сегодня у нас 27. То есть, вчера якобы она не дошла до меня. Хотя вчера официально был День Австрии и ничего не работало вообще. Полностью суббота, праздник. Вот, то есть, видите, nichts zu stellbar. Теперь давайте откроем сайт настоящий. post.at. Нажимаем. Вот, вы видите, значит, всегда, когда сайт подлинный, у вас появляется вот это сообщение о кукисах, вы должны эти кукисы принять, либо отклонить. То есть это такой специальный закон о защите данных в Евросоюзе. Вот, и давайте мы спустимся вниз. Смотрите, здесь все у нас подробно расписано на немецком языке, все как положено. Здесь также можно поменять языки. Вот, и посмотрите, сколько здесь информации. То есть на любом настоящем сайте есть такая, значит, выноска импрессиум. Вы сюда заходите, и здесь пишутся все данные о фирме, что за фирма, значит, чем она занимается, какой вид деятельности и все в этом роде. Вот, посмотрите, здесь все полностью описывается. Вот информация. Если мы заходим на сайт клон, смотрите, здесь у нас этого ничего нет. То есть здесь вот я нажимаю, вот, видите, ссылки не работают. Вот. Если мы, например, хотим связаться с этим сайтом клона, нажимаем сюда,
у нас ничего не работает. Вот видите. То есть это стопроцентный фейковый сайт. Причем смотрите, какой адрес. postads.top, в конце такая и буква. А настоящий сайт почты у нас находится вот по такому адресу. www.posta.at. То есть понятное дело, что это спам. Давайте мы проверим сейчас, как работает именно сам фишинг, как, значит, люди попадаются в эту ловушку. Мы нажимаем, естественно, что мы хотим же посылку получить, правильно? Бесплатная посылка. Кто не хочет получить бесплатную посылку? Давайте нажимаем сюда. И здесь у нас требуется на немецком языке, появляется форма, нужно заполнить специальный адрес, ну, ваш адрес доставки. Ну, давайте, например, я не знаю, там, какие-нибудь данные введем сейчас. Hier Muster. Так. Индекс введем, значит, 1020, это центральный индекс города Вены. Город Вена. Адрес, например, Мустер Штрассе 4. Ну, то есть здесь неважно, можно ввести любой адрес, он все равно сработает. Вот, например, дом. А нет, здесь вот так получается. Дом 4. И еще раз повторяем, что это в Вене находится. Телефонный номер плюс 43 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пусть такой будет. И адрес Мустер. Мустер это пример, если что. gmail.com. Вот, все, мы заполнили данные. То есть жертва заполняет свои данные и нажимает кнопку «Дальше». Вот. Здесь самое важное. Обратите внимание, что если бы это был нормальный сайт, то он бы заблокировал сразу же вот эти вот тестовые названия, значит, имя, фамилию и все в этом роде. Значит, что сразу же мы видим? Следующее у нас окно появляется онлайн-цалунг, то есть заплатить онлайн. Значит, здесь пишется, что якобы вам нужно заплатить евро 22. Вы вставляете имя, номер вашей кредитной карты. Вот, видите, полностью все данные, как положено. Принимается Visa, MasterCard, American Express, Maestro, хотя Maestro уже не существует давным-давно. Вот, то есть все виды полностью кредитных карт принимает. Все. Что происходит дальше? Значит, если вы вводите здесь свои данные кредитные, с вас снимут не евро 22, как написано здесь, а может быть больше. Или возможно так, что вас снимут евро 22, например, 100 раз, например, или там 200 раз, сразу же, в одно и то же время. Вот, поэтому ни в коем случае, никогда не вводите свои данные, потому что если вы введете, все, вы, значит, попались в ловушку, вам придется заблокировать эту карту навсегда, потому что она попадет в руки мошенников, и все, и вы, в общем, потеряете все деньги там на этой карте. То есть, таким образом, схема эта работает. Мошенники вылавливают людей, которые, значит, не понимают, что они вообще делают и для чего они это заполняют все. Вот, ребят, я лишь вкратце хочу добавить, что в последнее время такие случаи участились. Значит, раньше, когда я только приехал в Австрию, вообще не было никаких смс, абсолютно таких вот с такого характера, спамовского. Вот, а сейчас они бывают разные, что тебе якобы посылку не доставили, потом якобы, значит, пишет тебе либо дочь, либо сын, что она попала там в какую-то сложную ситуацию и ей срочно нужны деньги. Теперь давайте вернемся к телефону и узнаем, что именно делать с такими смс. Так что, ребята, если вы получили такую смс, ни в коем случае не открывайте ссылку в самом телефоне. Если вы случайно нажали на ссылку, то сразу же выключите интернет, то есть это мобильные данные, либо Wi-Fi. Для того, чтобы с сервера не скачалась программа специальная, которая ворует потом ваши данные все в телефоне, keylogger, например, и чтобы предотвратить это. И второе, что нужно сделать, естественно, ее нужно удалить. Берем, находим символ мусорки и удаляем. Все, наше сообщение удалено. Теперь на будущее вы знаете, что делать с такими смс. Если вам понравилось видео, то поделитесь им с друзьями.
И подписывайтесь на канал, если еще этого не сделали. Всем удачи и пока.